жана өзгөчө корголоочу жаратчы аймактары департаментинде. Марат Шаршеев – один из егерей, который получил сегодня заслуженную награду. Он смог 2 раза предотвратить браконьерство. В первом случае Марат Шаршеев конфисковал нелегальное оружие, а во втором он задержал браконьера с убитым архаром, где браконьер не подчинялся требованию егеря, угрожая ему оружием. В итоге сумма штрафа браконьера составила 12 500 сом, а сумма иска – 1 миллион сомов. У нас вообще работа очень сложная, как сказать, там. Бывают случаи такие, что нарушители вставляют даже ружья. Такие случаи в прошлом году было, это незаконное браконьерство именно на архара. В Жетегульском сорту это случилось. Человек не захотел платить 1 миллион сомов, из-за него он стал угрожать своим оружием. Премию программы «За мужество в борьбе против незаконной охоты на диких копытных и снежного барса в Кыргызстане» за 2015 год получили 9 егерей, за 2016 год – 7, за 2017 – 9, за 2018 – 11 егерей и граждан. За 2019 год премию получили 19 егерей и обычных граждан из разных уголков страны, добавил директор фонда «Снежный барс Кыргызстана» Кубанычбек Джумабай Улу. В этом году по копытным получили 4 егеря по 15 тысяч сомов. Ну, сумма небольшая, но мы считаем, знаете, вот эти егеря, у них зарплата маленькая, и они работают в трудных условиях, несмотря на низкую зарплату, потому что они любят природу. Они самые патриоты, самые энтузиасты. И мы считаем, что вот, вручение премии перед людьми, да, именно в день, в праздничный день в городе Бишкек, торжественной церемонии, я думаю, мы думаем, что это даст большой стимул и получившим егерям и гражданам премию, и другим, их коллегам. Награда проекта «Гражданин-егерь» является результатом инновационной программы, направленной на расширение прав и возможностей тех, кто служит на передовых линиях в борьбе с браконьерством и незаконной охотой, отметил директор Государственного агентства по охране окружающей среды и лесному хозяйству при правительстве Кыргызской республики Мирслав Аманкулов. И хотел бы сейчас отметить то, что наши егеря несут нелегкий труд во благо нашей Родины, вот, если сохранение биоразнообразия и разумное использование природных ресурсов, это даст такой положительный импульс экономического развития и социального развития нашей республики. В Кыргызстане ежегодно увеличивается число животных, находящихся под угрозой исчезновения. Всего в Кыргызстане существует 9 заповедников, 9 национальных парков, 62 заказника, а также 18 памятников природы. В стране насчитывается 23 редких и находящихся под угрозой исчезновения вида млекопитающих, занесенных в Красную книгу. И как отметили участники мероприятия, хочется надеяться на то, что кыргызстанцы будут вести гуманный образ жизни и прилагать все усилия для сохранения и поддержки природных ресурсов республики. Илек Даярбеков, СТВ.